Храп – это не просто раздражающий ночной шум. Он нарушает фазы сна, приводя к дневной сонливости, раздражительности, снижению концентрации и даже к повышенному риску развития сердечно-сосудистых заболеваний. Представьте себе тихие, спокойные ночи, полноценный отдых и бодрое утро. Это реально. Избавьтесь от храпа с помощью нашего натурального средства. В его состав входят только природные компоненты, такие как экстракты тысячелистника, мяты, грецкого ореха, зверобоя. Оптимально сбалансированный комплекс применяется для облегчения спазмов верхних дыхательных путей, предотвращает сухость слизистой оболочки, улучшает качество сна, успокаивает нервную систему и очищает дыхательные пути. Подарите себе и своим близким здоровый сон. И подписывайтесь на наш канал, здесь мы каждый день публикуем только самые полезные материалы.